Не дивлячись на досить прохолодну погоду, на центральній площі Слов'янська панувала тепла та радісна атмосфера. 19 жовтня для непосидючої малечі міста була організована насичена розважальна програма. Втомившись від напружених подій, діти прагнули свята, і воно відбулося. Із бажання та взавзяттям дітвора взяла участь у конкурсі дитячих малюнків, адже створюватись справжні шедеври на асфальтовому покритті найулюбленіше заняття дітей. Простір для дитячої фантазії та творчості був безмежний. Кольоровими крейдами хлопчики та дівчата старанно виводили яскраві та зворушливі картини, закликаючи дорослих до миру. У підсумку найзавзятіші з юних митців за свою майстерність отримували заохочувальні подарунки, що мали закріпити в них хист доброзатворчого мистецтва. мистецтва. Цей день заряд позитиву та бадьорості отримав кожен, хто був на центральній площі. Концертна програма дзвінкоголосих артистів театру пісні Геннадія Дибовського мала потішити глядача будь-якого віку. Мы можем петь без меня. Свято для дітвари організував кандидат народній депутати України по 47-му виборчому округу Валентин Рибачук. Адже позитивні моменти в нашому житті мають переважати, вважає Валентин Леонідович. Та найголовніше це щастя на усміхнених обличчях дітей. Щире прагнення досягло своєї мети, і гарний настрій та задоволення від позитивного заходу отримали і діти, і дорослі. Та можна і саме, що Бігати, хоче. Участиый, <сélâng> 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 <ти> Мне над... нравится, что тут э, ну, поют Деток много. много да. ]huh. Да. Можно Малышев, на лошадке покататься, все интересно. Хорошая задумка, и деткам интересно. Вы, Пошли. Пошли. Побыть с детками, посмотреть, как они радуются, рисуют, просто оторваться от домашних дел. Нам все понравилось. Рисовали, вот. танцуем, довольная. Да. Главное, шарики и подарки для нее. Сейчас такое время, наверное, песни, радость после всего пережитого актуально очень, могу так сказать. Молодцы, а что ты нарисовал? Что Я хочу мир. Потому что единая Украина ⁇ это единая страна. Хорошо сделали. Выдают мелкие. Рисуем. А потом еще в конце будут подарки. Супер праздник. Спасибо, Валентина Рыбачук. Большая работа для всех. Мы часто выступаем на этой сцене, но сегодня у нас необычная задача. Мы сегодня общаемся с детьми. Мы пытаемся организовать такой позитивный праздник, конкурс детского рисунка на асфальте. Вот вы видите вокруг меня много всяких рисунков. Они яркие, большие, позитивные. Дети выражают свою, ну, как бы стремление к миру. И мы попросили, чтобы больше было праздничного и солнечного. Поэтому здесь вокруг меня штук 40 солнц, уже, шариков. И э, дети продолжают рисовать, хотя уже многие получили призы и счастливые пошли по домам. И вы знаете, как только появились первые рисунки, появилось солнце. Сегодня утром было очень холодно, и появилось солнышко. Это, мне кажется, позитивно, это очень вдохновляет и поддерживает. Ну, а мы приехали поддержать моего друга хорошего, кандидата в народные депутаты Украины, Валентина Леонидовича Рыбачука. Вот. Я этого человека знаю давно. Это человек слова, дела. Ну, славяне знают его, когда он был мэром. Вот. И я со своей группой вот нахожусь здесь, привет. развлекаю родителей и э, а веселим привет? немножко детей. Мы объездили уже... Ни один город и ни одну страну с нашими популярными народными песнями, с песнями из кинофильмов. Те песни мы поем, с которыми уже выросло не одно поколение людей, которые греют, согревают, вдохновляют, поддерживают. Тем более сейчас нужна поддержка духовная. Мне кажется, без духовного понимания мира мы будем бедными и несчастными людьми. Поэтому, поддерживая своего кандидата, мы вселяем веру, надежду и настраиваем людей на то, чтобы не оставались равнодушными, чтобы обязательно 26 числа пришли, выбрали достойного человека и дали ему мандат доверия. Мы же выбрали Валентина Леонидовича Рыбачука. І гарячу підтримуємо його, тому що чоловік слово і діло. Валентин Рибачук, спостерігаючи за стараннями безтурботної життєрадисне малечі, ще раз переконався у тому, що представляти інтереси слов'янської громади на вищих щаблях влади, повинен сильний та відповідальний лідер, пріоритетом якого є бажання працювати на користь суспільства, робити рідний край квітучим, а його жителі по справжньому щасливими. Погода підводить, дуже холодно. Но деток очень много, потому что одни приходят, другие уходят. Очень много прошло. И когда смотришь, что детки улыбаются, радуются, я думаю, это самый лучший праздник вообще для всех взрослых. И вот смотреть, потому что, что здесь вот сегодня нарисовано, а Детки вложили в эти рисуночки кусочек своего сердца, кусочек своей души, кусочек тех своих надежд и свою мечту. Вот она сегодня мы здесь видим. Она очень интересная. Я пришел, посмотрел, очень классно. Я хотел пожелать и детям, и всем пожелать мира. Славянцы слово мир называют сегодня, в это слово кладут особое значение. Я желаю всем мира, мира, еще раз мира. С каким настроением вы подходите? финалу кампании. прекрасное настроение оптимистическое конечно я верю в победу и думаю что у нас будет от славянска от славянского района от александровского района наконец тот депутат который будет выходить на трибуну в верховном совете со своими законопроектами и быть рупором людей наших говорить там о том о чем они думают здесь и выражать их мнение я желаю всем счастья, удачи, радости и еще раз мира.